Соревнования прошли замечательно. Это не первые соревнования. Мы стараемся все время уже в течение нескольких лет поддерживать любые начинания, любые соревнования по русскому жиму, по пауэрлифтингу у нас в республике. Поэтому все идет замечательно, как хотим, чтобы люди больше стремились к спорту. Тем самым мы хотим людей приобщить к здоровому образу жизни, не на словах, а уже вот на деле, к здоровому питанию, что немаловажно, и спортивному тоже. И, люди уже привыкают, не нужно этого бояться. Это здоровое спортивное питание, которое необходимо людям, которые такие экстремальные нагрузки испытывают. Ну и не только это, как в простонародье, там, качки, бодибилдеры, пауэрлифтеры, борцы, боксеры, да все. Спортивное питание нужно, чтобы лучше восстанавливаться, быстрее приходить в форму и добиваться успехов во всем. Данный конкурс проводится уже третий раз, и с каждого года все больше участников. Проводим данное соревнование специально, чтобы популяризировать такой вид спорта, как штанга, потому что жим лежа – это самый демократичный вид. Его делают в основном все, и так называемые качки, и штангисты, и пауэрлифтеры, и бодибилдеры. И проводим специально его в таких местах, общественных, чтобы люди, ходящие на отдых, видели, приобщали своих детей и заинтересовывались данным видом спорта, потому что в нашей республике в последнее время, особенно силовое троеборье, набирает очень большие обороты. Благодаря также нашему новому президенту федерации Лауру Артуру у нас очень много участников. Данные соревнования провели довольно на хорошем уровне. Нарушений как таковых сильно не было, разве что некоторые спортсмены, которые только начинающие, у них, конечно, были технические нарушения, там они, может быть, где-то руки выпрямляли и так далее. Но мы на это отчасти слегка закрываем глаза, лишь бы только побольше было массовки. Ну, конечно, и поэтому мы разделили соревнования на два дивизиона, для любителей и для профессионалов. Для любителей пошли те, кто либо не имеет спортивного разряда, либо имеет очень маленький спортивный разряд по троеборью, либо спортивные разряды по другим силовым видам спорта. А среди профессионалов пошли кандидаты мастера спорта и мастера спорта по силовому троеборью, чемпионы республики, призеры республики по троеборью и по жиму лежа. Поэтому именно среди них была довольно серьезная конкуренция, о чем вы могли, конечно, что могли увидеть, когда поднимали веса такие как 100, 120, 150 килограмм на довольно большое количество раз.